Слушайте, как прикольно выглядит этот формат в сравнении с кружкой. Так понятно, какой он большой на самом деле. В общем, лежу на диване, рассматриваю работу на стене. Почему это прикольно? Это то, что я нарисовал вчера на стриме в ТикТок. А это нарисовал давно уже. А это еще больше давно. И реально, когда оно все время перед глазами, то происходит такое освежение впечатлений. И мне кажется, даже корректирование ошибок в голове происходит на автомате, на автоматическом режиме. Он, например, мой рабочий ноут, и все время перед собой я вижу вот эту вот историю. И мозг таким боковым зрением это все видит и прям просчитывает варианты, как легче сделать, как быстрее, как лучше, как оптимальней. Я прохожу мимо вот этой штуки, и мозг ее отрабатывает. И ее. Дальше практиковать мне будет легче. Но бумажку, походу, выгибает. Но мягкий материал почему-то не отваливается. Сидят как влитые. А вы как? Смотри, такая маленькая простая штучка, вот такой кусочек угля, тык-тык-тык, позволяет делать вот такой визуальный балдеж. И такие мега-эффектные линии, такие симпатяшные листики, эффектнейшее пересечение веток, обалденную структуру рисунка на листе, сложную и деликатную, и такие супер деликатные растушевки, которые достигаются просто растиранием пальца, вот так. Подписывайся, научу рисовать такими материалами. Просто линию проводим, линию растираем пальцем. Сразу получаем объем. Вот так это выглядит, вот так это дорабатывается. Круто, быстро и удобно, и намного проще, чем какими-нибудь ручками или линерами или еще чем-нибудь. Быстро заполняется такой огромный формат. Что нужно? Нужен большой лист формата А2, например, и вот такие вот мелки. Мелки выглядят так, ломаются, конечно, очень сильно, но зато дают вон такой супер эффект. Вот такая маленькая фигнюшка. На мои уроки ссылка в шапке профиля. Смотри. Новый типичный день преподавателя начну в университет. Буду помогать студентам вести проекты большие. Сегодня день концептуальное проектирование ландшафтной архитектуры. Ищу их, где они все, где. Какой? И первая пара — это история с небольшим садом, небольшой парк. И это третий курс, да. Новые книжки. И спасибо кафедре, на кафедру все время приходят какие-то новые книжки интересные из того, что есть в ограниченном доступе, из того, что не сразу найдешь. И всегда любопытно прийти и посмотреть, что новое творится в мире. Теперь мой проектный скетчбук часто приходит объяснялки для студентов. И они миксуются с какими-то моими предыдущими работами или текущими работами. Вот это, например, эскиз небольшого проекта для Берлина. И, может быть, я потом подробнее про него расскажу. Он сейчас в стадии корректировок. Снова бегу, ищу своих студентов, где это 417-я аудитория легендарная совершенно. Знаете, что рождается? Фламинья. Просто послушайте, что говорят мои студенты. Богопочитаемое место, дубровый, кедровый или маслиновая роща с водным источником цен, расположенная в горах. Умные слова говорят мои студенты. Наверное, они меня ненавидят. Да, я думаю, да. Что из последних спертых активов у нас пошло в проект? Планировка. Ватикан. Yes. Большая история, фиг ее проговоришь, я не буду ее проговаривать, пускай девушки рассказывают ее на защите, но вот как подходят к ресерчу. Вот такой культурный контекст, вот такой уровень изучения. Вот такие вопросики стоят перед собой. Конкретная, сложная, крутая работа. Не знаю. Какие мои студенты молодцы, да? Какие молодцы. Блин, я в этом зале ночевал, когда сдавал диплом, и вся эта трагичная история. Кто бы мог подумать, что я буду тут преподавать. Блин. Типичный день преподавателя. И Санкт-Петербургский государственный лесотехнический университет, и ландшафтная архитектура, проектирование. Все эти истории. Как я это люблю. Оранжевый мой цвет, однозначно. У меня даже галстук есть оранжевого цвета под черный пиджак, да. Беру сангину и выливаю оранжевый на белый лист. Размазываю пальцем и получаю мгновенный эффект объема. Я не вынужден страдать аккуратизмом, потому что сангина позволяет это делать. Я не вынужден заботиться о результате, потому что я все могу растереть. Растереть и забыть, да.
И сверху растертого провести новые яркие линии. Да блин, такое же постоянно происходит в моей жизни. Сангина — это сконцентрированный огонь. Казалось бы, просто мелкий, а нет. Это как будто бы у тебя в голове огонь, и он льется на бумагу. Что еще может выражать такую чистоту ярости, вдохновения, энергии, силы жизни, что... На сей момент сангина представляется мне абсолютно идеальным весенним материалом для того, чтобы рисовать этот мир через призму моих мыслей. Если нравится этот стиль, ссылка в шапке профиля. Подписывайся. Меня зовут Эдуард Кичигин. Как нарисовать такой большой симпатичный орнамент на большом формате? Сейчас расскажу. Берем такой материал, он называется сангина. Продается в мелках. И засовываем ее в такой специфический карандаш. Карандаш называется санговый и может принимать в себя мелки такого довольно толстого размера. Пишем какое-нибудь слово и начинаем обливать его с разных сторон орнаментом. Орнамент я придумываю на лету, но если трудно, то можно ориентироваться на картинки из интернета. Слежу, чтобы линии были вкусные, плавные и крутые. Растираю то, что нарисовано пальцем, и получаю от этого объем. А материал сангина дает яркость и эффектность моему рисунку. Больше уроков смотри в шапке профиля. Меня зовут Эдуард Кичигин. Слышать такую штуку, но более стильную, более вытянутую, ну и более прилично выглядящую, часто используют архитекторы, чтобы на кальке рисовать и корректировать эскизы. И у нас на кафедре такое используют. Но я раньше не думал о том, что можно сюда вставлять мягкие материалы. Мне в комментариях посоветовали, типа, попробуй вставь туда уголь. И я попробовал, и это прям восторг. Я прям очень доволен. Не знаю, насколько это штатное использование этого инструмента, но мне очень понравилось. В один я вставил сангину, в другой вставил уголь, и характер руки получается такой, который мне привычен. И я не пачкаюсь. И, соответственно, эта радость постоянно со мной в кармане. Ну, прям удобно. Они бывают разные, под разную ширину грифеля. Ну, я попробовал 3, и этот самый такой страшненький подошел под нужную толщину тех мелков, которые я использую. В общем, прям рекомендую. Весна, постоянно ускоряюсь, ускоряюсь, ускоряюсь. В рисунках постоянная оптимизация, как можно быстрее, выше, сильнее. Нашел супер карандаш, в который можно вставить этот мелок сангиновский, и руки не пачкаются. Ты рисуешь как будто бы обычным карандашом, но получаешь все преимущества вот этого вот мелка. Не мелка, сангины. Правильно это называется сангина. Ты проводишь линию, растираешь ее пальцем и получаешь обалденный эффект. И объем, и орнамент, и сумасшедший красивый цвет. А всего-то нужно вот эту вот штуку сангину, вот этот механический мелок и просто твой палец, и бумагу. Все. И эффектность с тобой, и размер рисунка с тобой, и обалденный эффект, вау. Это мои тренировочки. Вы можете делать так же, писать любое слово и обводить его орнаментом. Таким образом, тренируя вот эти вот красивые симпатичные штучки. Таким образом, просто добиваясь эффектности в рисунке. Уроки смотри в шапке профиля. Я постоянно использую скетчбук для проектных записей и рисунков. И тут много чертежной и эскизной истории. Но также есть и тема орнамента. Подписывайся, я здесь учу рисовать быстро, просто круто, хорошо. В мой скетчбук я добавляю вот такие вот орнаменты. В результате листы моего скетчбука становятся очень симпатичными. Даже если на листе просто какой-то бытовой текст. Добавляю орнамент на разворотах листов и в углах, там, где не пришел оригинальный рисунок и текст. Просто, по сути, заполняю этим орнаментом пространство. Тем самым очень удобно и в фоновом режиме отрабатываю вот эту вот графику. Создаю очень хорошее впечатление от моего скетчбука. Отрабатываю линии для таких больших работ. А все эти орнаменты я большей частью рисую на автомате в фоновом режиме. Практически без участия мозга учится рисовать такие структуры. А я потом радостный и довольный смотрю на результат, который у нее получился. Смотри в шапке профиля мои уроки по скетчингу и быстрому рисунку. Меня зовут Эдуард Кичигин. Я думаю, растирать мягкие материалы, в том числе и сангину, пальцем, это удобно, круто и хорошо. Например, вон та штука у меня за спиной растерта пальцем. Если бы я вынужден был использовать растушевку, я бы с ума сошел, потому что не выношу звука бумаги, растушевки, растушевывающейся по бумаге. Меня же прям сводит всего. Я не могу это слышать. Если я могу получить такой результат, используя палец, я буду использовать палец, да. Ну или вот такой. Все пальцем. Все вот эти восторги. Пам-пам. И вот это все палец. Помог. Не знаю, кто так утверждает, что нельзя растушевывать пальцем, но я не согласен совершенно.
Ну, нужно сказать, что моя техника скетчинга — это рисование всем чем угодно, когда угодно, где угодно. Я и чайной ложкой рисую, нет проблемы. Так что я посоветовал бы рисовать тем, чем вам нравится, тем, чем вам подходит больше. И тем, что в данный момент есть под рукой.